принесла? Мачеха кличет. Я пойду, батюшка. Эхе-хе-хе-хе. Ну, дочка, не бойся, милая, огонек не переводи, кашу вари, смотри, не зевай, сиди да приди. Хорошо, батюшка, ты обо мне не печалься. Чужой пришел. Да я тебе не одну ложечку дам. Я тебя досыта накормлю. На! Ой!
чем загрустила, милая? Как же мне не грустить? Мышенька, где же мне такую гору шерсти напрясть? Эх, Машенька, от слез да плача бежит удача. А кто и в горе смеется, тому все удается. Дай-ка я тебя рассмешу, тебе барыню спляшу. Ты кто такая? Маша. Вот оно что. Дом ты чисто прибрала, спасибо. А вот за то, что ты без спросу вошла, придется тебе со мной в жмурки играть. Бегай, да в колокольчик звони. Тебя ловить буду. Не поймаю — твое счастье, а поймаю — съем. Уморила ты меня совсем. Вот, выпейте воды, Михаил Потапыч. Спасибо тебе, Маша. Хотел я тебя съесть. Да, видно, наградить придется. Ну, что тебе, Маша, надобно? Ничего мне не надобно, Михаила Потапыч. Мне бы только гору шерсти напрясть. Без этого мне домой не вернуться. Фу! Спи, Маша, спи. Утро вечера мудренее. Мышка, подойди-ка сюда. Подойди, мышка, к окну. Дерни занавеску. Так, а теперь прогрызи в занавеске дырочку. Так, а теперь возьми лунный луч за кончик и привяжи его к веретену. Так, а теперь отойди в сторону. Без рук, без ног, скок, скок, поскок, веретенце потрудись, пряжа лунная прядись.
Машенька! Батюшка! Эй, откуда же у тебя новый сарафан? Ой, не знаю, батюшка. Как это ты, доченька, столько пряжи напряла? Ух ты! Не знаю, батюшка. Да пряжа-то какая? Это подарки тебе, Машенька, от медведя. Это все тебе, Маша. Спасибо вам, Михаил Потапыч, что не обидели мою Машу. Спасибо. До свидания. Прощай. Сели девушки, яровой хлеб. Эх, сели девушки, яровой хлеб. Эх, сели, садили, приговаривали. Эх, сели, садили, приговаривали. Яровой хлеб, эльксель, девушки, яровой хлеб, эльксель, сани приговаривали, эльксель, сани приговаривали. Ох! Ой! Ох! Наша Маша приехала с пряжей, да с подарками. Машку в лес послала, она вон какие подарки-то привезла. Кто ж знал? Я-то думала, старик одни косточки привезет. А тут на тебе. Эка невидаль. Собирайся, Луша, в лес тебя повезу. Не чета ты, Машке, больше добра привезешь. Не езди, Лушенька, не езди. Я с тобой поделюсь. Боишься, что больше твоего привезем? Привезем, привезем. Поехали, Лукерья. Поехали. Так ты уж не забудь, доченька. Тройку коней проси. Сундук с добром, а главное, денег побольше. Сама знаю, поезжай домой. Нет, я лучше тут подожду. За ней не доглядишь, все проворонит. Пошла вон, противная! Поела досыта, теперь бы поспать. О, это еще кто? Это я, Луша. Зачем пожаловала? За подарками. Да тут прибрать надо. Ой! Нет, ты мне сначала подарки дай, а тогда я приберу. Каких же это подарков ты от меня хочешь? Больше проси, больше. Сундук с добром. Два сундука с добром. Мешок золота и мешок серебра. Два мешка золота и три мешка серебра. Тройку коней! Тройку коней? Да еще табун в придачу! Ну, хорошо.
На бару на юру заря зареница, красная девица. Выйди лучше на крыльцо, все подарки на лицо. Без оглядки, напугайте, проучите, злато в щепки превратите и оставьте их одних без подарков дорогих. Держи коней! Коней держи! Ху-ху! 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 Луша, родимушка! Мышка, а? Как аукнется, так и откликнется. Пока ума да разума не наберутся, домой не вернутся.